вот пели тогда заручные. Запели, пели заручные. А ты, а не хватая, если не передали все один одному, если нет уже не хватая, там у них заручен, не знают, не припомнили, свадебные уже пели песни а, до конца. Ну, еще же скажи, да. Кончатся заручены. А тогда заручены кончились, да, вот это я расскажу. Кончились заручены, молодую берут, обводят кругом стола, садят к молодому. И уже садится родня. Все. Гуляют. Mm-hmm. А эта молодежь уже посидели, выпили и пошли гулять. И музыкант уже пошел, и пошли, где уже гуляли. Тогда ж клуба не было, по хатах, где кого. А вы говорите, как заручены кончатся. Да как сколько у вас было таких вот песен на заручены? Ой, если... Я у кого. Я примерно заручены знаю двое. Вот пели сборную субботу, пели заручены. Я знаю две заручены. Я могу вам напомнить спеть. Ну, может, спойте нам. Ну, сейчас петь заручен, да? Угу. Суббота не кина, неделя легко, а в неделе легко рано стоит манячка. Держить воду вечерню, держить воду вечерню, вода вечерня. Хусточка не бела, а хусточка не бела. Ой, коли пойду за нялюбаха, я му вода вечерня, яму вода вечерня, вода вечерня, вода вечерня, а хусточка не бела. Хусточка не бела, а суббота кина, неделячку, а в неделячку ран, а в неделячку. Стоит манячка у конца стола, держить вино червона, держить вино червона, вино червона, вино червона, а хусточка шовкова, а хусточка шовкова, ой, коли пойду я за любага, я му вино червона, я му вино червона, вино червона.
на хустачка шавку.